Уйгурская община, проживающая в Кыргызстане, страстно желает продвигать, сохранять и передавать свою национальную культуру и традиции новым поколениям. Уйгурское культурное наследие вызывает все больше интерес и у кыргызского народа. Конкретным показателем этого интереса стал 4-й мастер-класс по уйгурскому национальному танцу, который прошел 26 марта в столице Кыргызстана Бишкеке и получил высокую оценку. Этот танцевальный тренинг, проведенный под руководством Гюльназ Махсутовой, художественного руководителя уйгурского ансамбля национального танца «Юлтуз», был направлен на знакомство танцоров Кыргызстана с уйгурским танцевальным искусством и национальными костюмами. По словам Гюльназ, главная цель курса – донести основы уйгурского танца и эстетику этой культуры до любителей танца в Кыргызстане. В своем последнем докладе канадское агентство по контролю за соблюдением деловой этики обвинило ведущую канадскую золотодобывающую компанию Sulala Gold Company в использовании уйгуров на принудительных работах. 26 марта канадское агентство по надзору за соблюдением деловой этики обвинило ванкуверскую компанию Sulala Gold Company в сотрудничестве с китайской золотодобывающей компанией, использовании принудительного труда против уйгуров в Восточном Туркестане и серьезном нарушении прав человека, сообщает Reuters. В Вашингтоне сенаторы Джонни Эрнст и Джон Фаттерман представили новый законопроект, направленный на усиление ограничений на продажу сырой нефти из стратегического нефтяного резерва США организациям, связанным с китайским правительством. Двухпартийный законопроект, представленный в четверг, призван закрыть лазейку, позволяющую китайским компаниям приобретать нефть из СЗР при условии, что она не экспортируется в Китай. Согласно заявлению Министерства иностранных дел Китая, в столице страны Пекине состоялось первое заседание стратегического диалога министров иностранных дел Китая и Казахстана. Министр иностранных дел Китая Ван И призвал посетившего его страну вице-премьера и министра иностранных дел Казахстана Мурата Нуртлеу совместно устроить новый соединительный коридор инициативы «Один пояс, один путь». Китай предупредил своих граждан, отправляющихся в США, чтобы они были готовы к неожиданным ситуациям. В предупреждении, опубликованном на аккаунте WeChat Министерства иностранных дел Китая, напоминается, что некоторые китайские студенты и сотрудники компании недавно столкнулись с незаконными допросами и преследованиями со стороны полиции в аэропортах США. В заявлении отмечается, что МИД Китая, посольство в Вашингтоне и консульство в стране выразили протест властям США по этому вопросу. Сегодня жители Турции придут на избирательные участки, чтобы проголосовать на местных выборах. В ходе выборов будут избраны мэры 81 провинции, 973 районов и 390 городов, а также 50 336 мухтаров. Также проводятся выборы в Генеральную ассамблею провинции и муниципальные собрания. Из 61 миллиона 441 тысячи 882 зарегистрированных избирателей 1 миллион 32 610 молодых людей голосуют впервые.